Це напевно найбільша прибудинкова територія по вулиці Коротченка, а дітей з найближчих багатоповерхівок не одна сотня. Тож новий дитячий майданчик тут у пригоді всім шкода, що лише один, але й тому раді, і свято вийшло знане. з піснями, танцями, іграми та цукерками. На наші подвір'я повертаються символи щасливого дитинства. Зазначив ініціатор програми, голова фонду Українська перспектива Олександр Вілкул. Він пообіцяв, що за поточний рік у кривому розі з'явиться ще 10 ігрових містечок, які попередні вони зводитимуться за позабюджетні кошти. Всего за последние несколько лет в Днепропетровской области открыто 1179 детских площадок, а в Примроге 195. И ни на одну из этих площадок в басе не потрачено ни одной копейки бюджетных денег. Конечно, я не был на открытии всех 195 детских площадок в нашем родном городе. И в этом году мы хотим 10 открыть. Я тоже, наверное, не буду на открытии всех 10. Но я сегодня приехал на открытие первой площадки для того, чтобы сказать, мы продолжаем все программы развития Кривбаса. И установку детских площадок, и благоустройство, и турбофлай будет обязательно в этом году. Поэтому жизнь продолжается. Самое главное для нас – это родной Кривбас, это благоустройство города. А лучшая награда – это смех детей на площадке. Діти не стримували себе у задоволенні випробувати гойдалки, гірки, карусель і на здоров'я, адже виготовлені вони з екологічних та високоякісних матеріалів разом з дітьми задоволені дорослі. Відтепер є де погратися їхній малечі. Очень хорошее, приятное событие. У нас открылась детская площадка, о которой мы очень давно мечтали. Все жильцы микрорайона по улице Короченко. Вот. Спасибо большое Александру Юрьевичу, что он откликнулся на наши просьбы. А также всем моим жильцам, которые активно принимали участие в благоустройстве этой детской площадки. Мы попробовали. Очень хорошая площадочка. Есть где играть ребеночку наконец-то. А то ходили на четвертый. Мне понравилась площадка. Я люблю кататься тут на качелях, съезжать с горки. Мне очень нравится эта площадка, она большая, просторная. Больше всего мне нравятся качели, я буду сюда каждый вечер приходить после школы.